и что на дне, помоги достать мне. Я люблю умный лагерь из-за вожатых, из-за того, что тут хорошо кормят, дети хорошие, мероприятия интересные. Эти миллиарды километров пролетели как-то незаметно, а сколько там еще впереди? Миллионы зеленых президентов сведут с ума людей всех континентов, а важно ли их найти? Когда мы делали остров моделирования, мы лагерь за вкусную еду, мягкие подушки и твердый пол. Я люблю умный лагерь за то, что здесь много творчества, и мне нравятся спектакли Антона Демидовой. Давай, за что ты вообще умный лагерь любишь? За юмор вожатых. За бумеранги с вожатыми. Максим, за что ты любишь умный лагерь? За то, что здесь хорошо кормят. Я люблю умный лагерь за сломанную кровать. За то, что здесь очень веселые вожатые, и еще здесь очень приятные мероприятия. Мне нравится умный лагерь за то, что тут очень интересные шоу каждый день. И есть очень интересные зарядки утром. За что тут интересные кружки, мне нравятся всякие. Вожатые нравятся. Мне нравится умный лагерь за то, что тут очень хорошие вожатые, и что тут можно выбрать любой кружок, какой ты хочешь, и что пары тут веселые. Варь, а чего ты плачешь? Я не плачу. Мне кажется, мне первую ночь только села будет. За Ефима. Ты любишь Ефима? Нет. Уважаемые мажорщики, мы хотим сказать, что мы вас очень, потому что так зажигать всю смену это просто нереально. И что бы ни случилось, знаете, ваши панды самые крутые. Ребят, на самом деле мы вас очень сильно любим. Да, эта смена была очень короткая, всего лишь неделя. И мы быстро привязались к вам. Любимая пятая банда, мы вас очень-очень любим и желаем вам, чтобы вы всегда оставались такими же солнечными, жизнерадостными, искренними, какие вы есть сейчас. Спасибо вам за вашу целеустремленность, за ваш позитив, за вашу поддержку и помощь. Так важно продолжать верить в небеса.